согревая наши тела. Мои ладони твои греют, горят огнем наши сердца. Как мы мечтали и хотели свой дом, камин, и только мы, накрывшись пледами, сидели, прячась дома от зимы. Говорим, как мы любимы, что жизнь не может быть без нас. Мы одно целое, неразделимы, что жизнь приобрела окрас. Тепло камина согревает, за окном трещит мороз. Метель под дверью завывает. Чего хотели, все сбылось. Радуемся, что встретились случайно, что так нашлись в толпе людской. Все это не случайно, ведь выбор сделали душой. Нет больше пустоты на сердце, нет больше поисков безумных. Друг к другу приоткрыли дверцы и ждали звук шагов бесшумных. Ждали с замиранием души, кто первый в двери постучится. Чувства вырывались, кололи как ножей. Чье сердце первым обнажится? Мгновенный эмоций всплеск в одночасье поглотил. В руках дрожь, в глазах блеск, стук в груди ком подкатил. Всплеск всего, о чем молчали, наговорили много слов. Чувства бурно бушевали. Что это? Может, любовь? Боялись признаться, скрывали, что любим уже давно. Одним дыханием дышали, значит быть так суждено. Судьба распоряжалась нами, испытывая на прочность чувства. Мы не понимали сами, любить вот так — это безумство. Все преграды преодолев, пройдя бурю, воду и огонь, все, что имеем, сохранить сумев, держа в руках твою ладонь. И вот мы вместе, рядом, здесь, одно дыхание на двоих, обнявшись у камина, вспоминаем. И тебе я посвящаю этот стих. Спасибо.